Продовжуємо наш прямий ефір на телеканалі Соціальна країна в студії Катерина Некреча. Конфлікт у національному інституті раку триває з весни цього року. Почалося все із позапланової перевірки, яку здійснили у міністерстві охорони. Тоді ж міністр Олег Мусій заявив, було знайдено безліч порушень, серед яких порушення пов'язані з акредитацією медичного закладу, ліцензування деяких фахівців, а також фінансові махінації, завищення вартості проектних робіт з реконструкції низки корпусів інституту на загальну суму понад 500 Мільйонів гривень більше того, закуплене три роки тому високоточне радіохірургічне обладнання вартістю 42 мільйони гривень не встановлено і не введено в дію. Взаємними обвинуваченнями обмінялися директор інституту і міністр охорони. А колектив закладу поділився на два табори. Про те, яка ситуація там зараз, поговоримо з хірургом-онкологом національного інституту раку Андрієм Символосом. У нас в студії е, одразу ви є. Андрій, я вас вітаю. Я вже давно хотіла з вами в ефірі поспілкуватися, і нарешті, нарешті, вже є така змога. Андрію, те, що я розказала те, що я розумію, зараз відбувається, і про розкол колективу також. Тобто, був директор Ігор Щепотін. А скільки років ви власне працюєте в інституті? Ну, в 2003 тисячі році я прийшов в інтернатуру в інститут то, в общем, 11 11, 11, 11, 11 років весь час цей час був директором Ні, 2008 року. Ага. Да, До этого був директором Сергія Александрович Шалімов. Скажи, будь ласка, скажіть, будь ласка, ця ситуація, яка зараз відбувається? Тобто, я так розумію, що половина колективу хоче, щоб ігор Шепотін він не залишався на посаді директора. Інша частина колективу, в якій власне ви знаходитеся, за відставку за звільнення цього директора, чому які претензії? Ну, в общем-то, эти все претензии уже неоднократно обговаривались, и в СМИ, и выложены выводы комиссии Мозовской позаплановой. Они, в общем-то, все уже прозрачные, их можно почитать. А основной тезис, то, что такие люди, как Щепотин, Игорь Борисович, не должны быть директорами таких заведений, как Национальный институт рака, по множеству, скажем так, позиций и в том числе и хирургические аспекты и менеджментская деятельность в общем за Игоря Брисовича сейчас практически только то та часть коллектива которая пришла вместе с ним в 2008 году когда он стал директором Национального института рака и тот момент, когда он пришел на должность директора, было уволено достаточно большое количество сотрудников, те, которые раньше mm -hmm. работали. И, в общем-то, это делалось для чего? Это только с одной целью, чтобы укрепиться в институте, и убрать всех неугодных, которые могут указать на какие-то моменты некомпетентности или еще чего-то руководству, администрации. Поэтому сейчас, естественно, администрация пытается всеми правдами и неправдами удержаться в, в, в институте и продолжать то, что они делали. Хотя это, в общем-то, конечно, нонсенс, если выносит комиссии больше чем 20 человек, достаточно авторитетных людей в сфере здравоохранения Украины, выносит в такие выводы, которые, в общем-то, ну, граничат, я не знаю, с казуистикой, наверное, такого в принципе не должно быть в, в таких заведениях лечебных, то проблема снять директора или заменить администрацию, которая могла бы все эти месяцы, которые находятся на больничном директор, выполнять и двигать, скажем так, в в правильном направлении института да, и э, каким то образом восстанавливать корпуса может быть начинать новое строительство или какие- то реорганизации э, которые идут в ногу со временем то э, все это разбивается то что он директор находится на больничном и э, администрация которая выполняет его Його директора вона, в общем-то, сабатірують любые подвижки, тому що вважає міністра здоров'я, Ну, чуть кровним врагом адміністрації національного інституту я хочу процитувати Ігоря. Щепотіна, він давав кілька інтерв'ю в одному з них? Він сказав, що зараз що міністр охорони здоров'я взагалі просто навіть компанію про те, що Потіна організував, і просто хоче поставити свою людину на цю посаду. Власне, через це почалися переслідування. Це пан Ігор на і е, у нас, е, я так розумію, ви почали виходити на мітинги. Е, в той же час е, інша частина колективу, яка підтримує Ігоря Щепотіна, також почала виходити на мітинги. Ми власне можемо зараз почути, е, що у травні, здається, був цей мітинг. Е, що кажуть е, ваші колеги. Ну, в общем-то, они говорят о том, что это преследование, что комиссии мешают работать, и их такое огромное количество, которые не позволяют выполнять свою работу. Хотя, в общем-то, на самом деле, эту комиссию практически никто и не видел. Висели объявления на входах во время работы позаплановой комиссии. Висели на входах объявления о том, что есть комиссия. Любые скарги, звернанья, приносите в комиссию, будут рассматриваться и так далее и тому подобное. И э, некоторые медсестры и санитарки, даже на тот вопрос, а знаете о том, что работает у нас комиссия, говорили, да и бачила эту комиссию, mm -hmm. там, ее в принципе не было, то касалось больше администрации и управления, и использования средств, и закупки оборудования и так далее. И так далее. Эти выставки все Выводы комиссии все, в общем-то, представлены э, ну, широкой общественности, поэтому там... По поводу этого, мне кажется, вообще это уже просто какие-то спекуляции, которые, которые прибегает наша администрация для того, чтобы каким-то образом удержаться. 46 нарушений, нет аккредитации у института, На нарушение дела производства, нет юридического дела. Ну, масса нарушений, которые в принципе в такого масштаба в национальном учреждении не должны быть. Давай все ж таки послухаємо и іншу версию, так, того, okay. что відбувається. Шесть лет у нас было 50 проверок. Проверки тоже, честно говоря, немножко надоели, потому что лихорадит весь институт. Мы все время занимаемся, у нас нет возможности заниматься пациентами. И без конца нам говорят, особенно некоторые личности, которые работают у нас в институте и заявляют, что это от лица института. Это все неправда. Мы пришли тут, потому что мы возмущены этим всем, что пишут некоторые наши личности, и что наш министр сразу верит в это все. Мы очень много вложили в этот институт, мы очень усердно работаем. и У нас нет жалоб, про которые так все говорят. Весь наш коллектив тот собрался против этого всего. Мы доверяем своему руководству и хотим, чтобы оставили нас в покое, наконец. Е, і власне цей трудовий колектив, який підтримує е, діючого е, директора інституту, який зараз е, на лікарняному, вони написали нещодавно лист на ім'я президента, де також просто звернути увагу на цю ситуацію і стати на захист честі та гідності Національного інституту раку е, та його директора. Е, давай кон, давайте конкретніше. От, власне, які е, проблеми, тобто корупція в інституті раку, є ну як везде. Є. Також, е, меди... Що взагалі з медичним обладнанням? Що це за... 42 мільйони було витрачено кілька років тому, якесь медичне обладнання, воно просто стоїть незастосоване. Через що? Чому це так? Е, Наскільки мені відомо, річ йде о оборудованні о лінійному ускорителі. Це апарат лучевої терапії, який якоби покупався, так як это коментує наша адміністрація. для Нового корпуса, который строил фонд Рената Ахметова. Почему оно было закуплено в 2011 году, когда корпус только закладывался и в общем -то, стоит даже если на сбережении где-то, либо там запаковано, то оно может за это время просто морально устареть. Mm -hmm. За 5 лет, в общем-то, с развитием современной науки и техники это ну, срок уже для оборудования. Почему и как это, это должны ответить правоохранительные органы. У нас практически активно ведется со всего этого времени активная переписка со всеми... Верховной Радой с депутатами, с Антикоррупционным комитетом, Генеральной прокуратурой, Министерством здравоохранения и так далее, и так далее. Нам отвечают, ведется следствие, и больше никакой, в общем-то, информации нет. Насколько нам известно, есть и, и ну возбуждено уголовное дело, которое с 2012 года по поводу действий директора как хирурга. Там пациенты, вернее родственники пациента, насколько я знаю, подали в прокуратуру за неправильное лечение, приведшее mm -hmm. к смерти, ну или каким-то так-так. Так так оно трактуется. Ну, естественно, Игорь, над Игорем Борисовичем Щепотиным в этом году, после того, как победил Майдан и нет Януковича, сгустились тучи, потому как все годы его директорства ежегодно приходили комиссии, которые пытались его снять с должности и заменить. Ну и ему оказывали. високу покритий підтримку. І наскільки відомо, як Авріл Олег Степанович, то не 50 було проверок, а 18 за це. Угу. Скажіть, будь ласка, чи правда такі речі, які розповідають про те, що відбувається в Інституті раку, власне, про те, що якщо в тебе немає грошей, так, у хворого, власне, який прийшов на лікування, то просто бувають випадки, коли відправляють додому і кажуть про те, що таких людей ну, десятки. От. Чи все за, за свої гроші треба там купувати, чи всі ліки, яке взагалі є фінансування там держави на якісь конкретні препарати чи з хіміотерапії, на якому рівні от зараз ця ситуація? Ну, хіміопрепарати основна частина в інституті була. Зараз вони, наскільки я розумію, почали закінчуватися. і е, мабуть, не було каких-то закупок. Ну, це лучше узнати у адміністрації. <клес> То, что если нет у человека денег и ему никто не окажет помощь, это в принципе неправда. И достаточно много людей, которые получают лечение, не, не тратя средства а за счет там, института, но есть определенные виды операций, которые. Э, достаточно такие материалы емкие, э, темы тех материалов для обеспечения нет, э, допустим, в институте, то, конечно, пациенту приходится покупать. Но система такая же, как все, во, всей, здрав... во всем здравоохранении в Украине. Поэтому э, всегда есть и довольные, и недовольные пациенты, и точно так же и медики довольные, недовольные, чистые на руку, нечистые. Но в целом э, мы стараемся не отказывать кому-то. И по разным причинам не всегда Пациенты правильно понимают, если им рекомендуют, допустим, продолжить лечение не в институте, а там в онкодиспансере по месту жительства, еще где-то. Чаще всего это за счет того, что распространенный процесс, четвертая стадия да, заболевания, ну, может быть много причин. Но в целом любой человек с улицы, зашедший в поликлинику, может обследоваться и при необходимости получить лечение. Коли почався цей конфлікт із керівництвом, я так розумію, що організувався профсоюз. Да. Так? Ну, в хронології це було таким образом: Після сюжету на п'ятому каналі, ми написали. коллективное письмо. Его подписало больше 20 человек. Это все, все врачи, это хирурги и анестезиологи. В комиссию на тот момент работала в институте комиссия по жалобе одного из докторов, которого дважды увольняли, он через суд восстанавливался. Затем мы начали писать письма, запросы депутатам, Яценюку, Ляшко, Тимошенко, предвыборная кампания была Порошенко и, и, и всем, всем, всем. В общем-то, ответ мы получили от, тогда от свободы от кандидата тогда в президенты Порошенко. И все, Остальные ответов не было. И, и после этого в уже... 4 июня народ, в общем-то, созрел для того, чтобы создать профсоюз независимый. Мы создали независимую первичную профсоюзную организацию национального института рака, которая вошла в всеукраинскую профспилку медичных противников, которая является президентом, является Панасенко Олег Александрович. И она входит в состав Конфедерации вильных профспелок Украины на Чадли с Волонцем. Этот профсоюз независимый, достаточно успешный, в последнее время развивающийся на Украине. И является противовесом и профсоюзу, старым профсоюзом, допустим, в Киеве, который, профсоюз медиков, который возглавляет Коноровская. И, естественно, здесь начинается давление и конфликт интересов всех старых, скажем так, поколений и нового, которое хочет прийти. И, и у нас в институте по этому принципу сейчас как бы тоже есть разделение по профсоюзу. Есть профсоюз, который представляет старые Старый лидер профсоюза и наш профсоюз, в нем сейчас уже больше 50 человек. В основном это доктора, хирурги и анестезиологи. Ну и, в общем-то, мы выходим на уровень трехсторонних переговоров. Два профсоюза с единым представительским органом и администрация для подписания коллективного договора. и Естественно, ну, чтобы администрация с нас требовала, и мы от них выполнение этих, этого договора. Ну, все... Отвічається очень медленно, очень инертно, ну, ну так а чи правда, що були такі курйозні і досить дивні випадки? Власне, це те, що там і ви виступали на цих акціях. Дуже активно себе ведете в соціальні мережі у Фейсбуці, пишете все, що відбувається, так всю суть конфлікту. Що просто хірургів серед операції виводили, якось намагалися відсторонити, відрокувати ну, що це таке? Накануне, скажем так, первого сюжета скандального в нашем институте э, с операцией э, мой был пациент, я его оперировал, там был достаточно сложный случай, мы с хирургом поменялись. И в этот момент э, пришел э, дежурный доктор и сказал, что меня вызывают в э, читальный зал на какой-то мистком или еще чего-то. Я сказал о том, что меня не предупреждали, и, в общем-то, ну, с операции я уйти не могу. Ну, там главный врач, замдиректор, срочно надо идти, там ужас, кошмар и так далее. Когда уже этап основной, самой опасной операции закончился, меня заменил другой хирург, и я пошел на этот местком, на котором мне Прямо указали на мое место и рассказали, что так себя вести, скажем так, нехорошо. И так вот критиковать директора, это как минимум неправильно. Ну а след следующий день уже э, собрали такое, не знаю, комсомольское наверное, собрание больше, когда в основном все в поддержку Игоря Борисовича, и вот мне так. Казалось, если бы у меня был пионерский галстук или звездочка, меня бы их торжественно просто сняли. Ну и после этого мы начали более активно себя вести и бороться и поняли, что если мы не дадим замолчать этой теме, да, этому скандалу, то в принципе возможно изменить и структуру института, и администрацию в первую очередь. В общем-то, наши требования, которые были, это отстранение директора проверка, которую обязательно мы, мы требовали, чтобы показали на сайте министерства. Ну, в общем-то, была большая пресс-конференция, на которой министр доложил о результатах. После этого он был визит к нам в институт. Министра без всякого предупреждения он прошелся, посмотрел то, что там у нас делается, что ему хотела показать администрация часть. Мы ему показали, рассказали, объяснили. І після цього, то как-то все затихло. Ігор Борисович уйшов на больничный. Все, и поки тишина, пока и, все. и до речі, ще ти писав на своєму Фейсбуці про те, що на тебе і в суд, власне. Так, да, за активність у Фейсбуці. На мене Ігор Борисович подав в суд цивільний позов за честь, гідність. должно было быть два заседания, но оба перенесли. Одно 18 августа, 3, 3, 2 3 сентября. Перенесли на начало ноября. Там Морально в его ведь да, 50 тысяч гривен. Так, вот, какие шансы? есть адвокат? Е, да, есть адвокат. Они, в общем-то, представляли в суде. Здесь свидетели, есть разные фактаж. Ну, это, в общем-то, такой первый перший случай, що журна... журналі юристи і журналісти не знають да. Андрій, ви є хірургом-онкологом да. і вже багато років працюєте. Так, ви є медиком. Що зараз взагалі ситуація яка з онкологією у нас в країні? Чи є якісь такі взагалі, шанси на те, що можливо? Відсоток в цьому році якось все ж таки збільшився позитивних таких прикладів, коли вдалося там, якимось чином вилікувати людей. Чи навпаки зараз за не, про що відбувається? Ну, онкологія складно взагалі прогнозувати или щось говорити. Онкологія та медицини, в которой это максимально неблагодарне діла болезні достаточно серйозні, коварні. Зачастую в институт приезжают люди, которые, в общем-то, может быть, даже во многих лечебных учреждениях Украины уже отказали ну, по тем или иным причинам. Плюс на Востоке сейчас нет диспансера в Луганске, нет, не работает нормально в Донецке центр каких-то изменений больших я бы не сказал. По-моему, все как было, так и есть. На самом деле, для того, чтобы был какой-то толчок и развитие, необходимо ну, достаточно нормальное финансирование, обеспечение всего процесса. Потому что вот даже на приеме иногда люди отказываются от лечение, потому что у них нет денег, и они просто, ну, там, скажем, не могут позволить себе даже быть там в Киеве, а в любом случае это билеты, это поездки сюда на, и на контроль, и на еду, ну, то есть абсолютно по-разному, невозможно сказать. А какая ситуация на сходе? Ну, в Луганске, насколько мне известно, разбомбили вообще онкодиспансер. Он был как раз возле автовокзала и возле э областного военкомата. И там, по-моему, была национальная гвардия. И я просто там учился, и некоторые мои ребята, ну, знакомые оттуда уехали, это не рассказывали. А рядом находился диспансер, и его вместе с военкоматом mm -hmm. уничтожили. Ну, и опять же туда не добраться, специалисты разбежались и по области, и так далее. В, в Донецке приблизительно такая же ситуация. Может быть, стены остались, но народ выехал. И специалисты, и пациенты, и, в общем-то, тоже там такой занепад. А куда пациенты Спеціалісти виїхали, можливо, до якихось інших центрів Чи є у, у вашому інституті такі? Да, у нас, кстати, стало гораздо більше людей, які з Донецької із Луганської області. Як працівників, так і хворих? Ні, пацієнтів. Пацієнтів, да. так. А ці працівники ці лікарі все ж таки невідомо де вони? Я знаю по Луганській області во многих районних центрах хірурги, травматологи, там терапевти. Ну кто где може найти место роботи, либо в інші області переживати? Ну то есть ко кто как. -то, как -то. Получается. А я надеюсь, что после революции гидности с призначением нового министра что-то в медицинской галузе действительно изменится на краще. Ну, надеяться нужно, наверное, всегда, но на самом деле мы, когда даже начинали наше движение, мы, в общем-то, ожидали больший отклик от самих медиков. Очень инертные, очень инертные никто не хочет ничем заниматься никто не хочет не отстаивать свои права не э, не понять того что э, если ты молчишь то значит тебя все устраивает и никто тебе не придет и не, не не сможет чего-то изменить и точно так же и, и у нас в институте если пока не поймут э, э, сами медработники что возможно работать э, в рамках закона честно и при этом э, самодостаточно, скажем, то все боятся возвращения Игоря Борисовича. Он очень сильно, скажем так, воздействовал на коллектив, и он э, страшится у этого возвращения. Поэтому если Сейчас основной, скажем так, к этому является эта, вот, эта адміністрація в інституті для того, щоб можна було щось далі. Ну а якщо говорити взагалі про медичну галузь і про те, що інертні ви кажете, так, працівники, а. то можливо чи це дійсно через те, що все задовольняє? Ні, це боязнь змін, боязнь втратити свої, не знаю, окови или еще стимул повинен бути. Понимаете как? У нас человек, который не работал и который много поработал, в общем-то, они живут одинаково и, в общем-то, будут, ну да, зарплату одинаково получают. Если же будет, ну, скажем, сдельно-премиальный какой-то вариант, может быть, страховой медицины, да, муниципальное или обязательное страхование, ну, это вариантов множество, может быть, то в таком случае появится и стимул работать и выполнять работу, и качественно и так далее. То есть система, должна быть система... Поощрение, система какого-то штрафования за те или иные там действия. И вот в министерстве есть концепция развития дальнейшей медицины. Там юридически возлагается вся ответственность на медиков, ну, в частности, на врачей которые будут нести ответственность именно перед обществом. А общество, ну я имею в виду медицинское общество, а медицинское общество будет уже отвечать в случае каких-то, ну скажем так, прений с либо страховыми компаниями, либо с пациентами, либо с пациентскими организациями. Это такая модель приблизительно в Соединенных Штатах работает, когда Доктор должен выполнять свою работу, пока есть презумпция невиновности и так далее, и пока, а общество его отстаивает, ну, соответственно, взыскает с него за вот это, вот такие моменты. Поэтому и пока не будет системы поощрения и системы наказания, в общем-то, не, практически невозможно будет народ сдвинуть. Стимул должен быть какой-то, к чему-то развиваться, стремиться, понимаете. А это у нас в основном все, все такое имитация, по большому счету, как вообще во всей стране, и в медицине в том числе, и многие э, научные изыски, не все далеко, но в, в принципе, по сути, потому что нет э, информационной базы, нет мониторинга, нет связи с э, другими регионами, ну такой, с, такой, которая работает. Не так, как на бумаге да, под, подают, что все работает, а на самом деле все, все в основном идет на личных контактах. Поэтому Система абсолютно должна измениться. змінитися, дякую, Андрій, за те, що завітали до нас в студію. Дякую, нагадаю, що я нагадаю, що ми спілкувалися з Андрієм Самоволосом, хірургом онкологом Національного інституту раку. Але я ще хочу, щоб це не виглядало так, що ми про одну людину говоримо, якої тут немає. А якщо Ігор Борисович Щепотін захоче. Сказати свою думку, що до того відбувається, свою позицію. Я тут намагалася його цитувати, але все ж таки, ми відкриті до діалогу. Можете знайти мене на Фейсбуці, написати, подзвонити, і ми запросимо вас, звісно, до нашої студії. А ви залишайтеся на телеканалі Соціальна країна. Ми працюємо для вас і в нас для вас багато цікавого. Я прощаюся з вами на сьогодні. Щасти.